Всем привет, с вами снова я, Даша, и сегодня снимаю влог. Сегодня 17 число, 17 июня. Завтра мы уже уезжаем, завтра у нас поезд, и сегодня мы собираемся. Я сегодня купила себе спиннер, который мне очень нравится, и пока я только учусь с ним играть. Но сейчас вам покажу, как он все проходит. Так, в общем-то, чемодан почти, даже не почти, а полностью собран, по-моему. Все купальники остались, и все. Мой рюкзак полностью собран, только туда еще спиннер пойдет, и все. Наушники я их потом положу. Дальше у меня тут, тут чемодан. Тут у нас с мамой вместе одежда. Дальше электронная книжка моя заряжается. Я завтра еду вот в такой вот майке, вот в этих носках, белой майке там с таким рисунком, и в штанах со звездочками, а вот это зеленая майка, вот эти черные штаны, это мама, она там едет. Вот. И я еду обута вот в эти вот бежевые балеточки. Также у меня тут заряжается беспроводная зарядка. Этот влог я уже на третий раз, но вообще не третий, но просто все они такие были какие-то пробные. Вот, ну и, в общем-то, да. Вот у меня спиннер оранжевенький, он с подсветкой. Где-то тут. В общем-то, не на всех так, но... Да, кстати, уже очень хочется. Давайте я вам покажу быстренько, что мы купили из еды. Сейчас я буду темпики, потому что у нас довольно-таки прохладно. Вот, кстати, вид из окошка, там огонек, где мы, в общем-то, покупали всю еду. Такой оранжевенький, там Макдональдс. Вон. Там дом. Вот, а в этом доме там внизу пятерочка, там вот, там церковь, но какая-то там, не знаю, не христианская. И там вот церковь вот эта, и дальше там Европа. Это полиция. Вот, ну, и, в общем-то, вот так. Знаете ли такую фирму Витофа? Очень хорошая, наверное, не знаю. Мне мама вчера купила от нее какие-то балетки с собой. Не знаю еще. Тут мед у нас. Клубничное варенье, которое надо уже приносить. Мед, по-моему, да? Да. Ну и, в общем-то, вот так. Также тут у нас, вот в этой сумке у нас продукты. Вода. Вода — это термоспакет. Да, сейчас по телеку идет, но я смотрела YouTube, а тут идет «Кто хочет миллионером». Вот, счет есть. Пролистаем, вот 75. Дочки посмотрим. Сейчас я сумку это отнесу, так как у меня рюкзак в этом году очень маленький и такой вот. Я пыталась снять, что там, но все-таки у меня там содержимое изменилось. У нас готовится курочка, и мы только что приготовили картошку горячая. Такая вот. В духовке там запеченная. Да. Вот. Также мы это я клубнику ела, также мы с собой берем абрикосы и черешню. Кстати, черешня уж почти высохла. Все равно ее только надо вот так перевернуть, то у нее одна сторона высохла. Или у нее надо воду слить. Я вчера ела такие кукурузные палочки, они мне попали. И там мне попались 2 резинки, но я их уже упаковала, так что покажу на море. Ну и, в общем-то, всем пока. Я пришла с вами в ванной. И ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить мое видео. С вами была Даша. Всем пока.